Ну, экономия 80 тысяч, грубо говоря, там 80-90. Вот, потом по итогу с ним договорились, и все, вот, молодец, он все нам привез, выгрузил вчера. Ребят, лучше строить вообще строительство. Ага. Всем привет! Сегодня у нас выпуск дачный будет и чуть-чуть работы. Взял с собой Игоря. Сейчас поедем на работу. У нас там пришел товар для магазина, фасовка, именно фасовка со склада. Сейчас ее будем расставлять. Вот, там буквально на часик у нас делов. Таню пока завезли в больницу по поводу, ну, там глаз, у нее там операция, обследование. Вот, и все. Игореха спит, и едем на работу, там расставим, а потом поедем на дачу. Нам привозят брус. Наконец-то брус на баню приезжает. Вот, заодно покажем, что мы там сделали на даче, как провели воду, горячую, холодную, водонагреватель, покрасили все антисептиком. В общем, все это увидите. Ладно, перемещаемся там на работу, а потом дальше. Так, подожди, ты что-то заставил меня. Так, 51 должно быть 30 тысяч нарезов. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Еще 14 коробок, 51. Living in a crowded dream, searching for the quiet that you need to breathe. Gave up on your sanity to hide behind your shadow, while you tried to take the sun down. Hearts don't ever change to gold. Out there thinking that you're in the world alone. No one ever told you that you... Ну там все подавай, какие есть. Прям все? Да, теперь все. Аккуратно. А я компоста. Ты 5. Ты 5. О, 1 и 5. to fight for something, or you'll never learn to balance. It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror, 'cause it's only you that you have to. Привет еще раз, второй день у нас. Съездили с Игорем на работу. В общем, в тот день мы решили не ехать на дачу, потому что было вообще не до этого. Вот, забрали Таню от врача глазного, отвели Игоря в садик и решили приехать на дачу. На даче уже пасмурно, прохладненько, листья уже все осыпаются. Соседям нам строят дом из такого цельного бруса. Я вот даже не представляю, сколько стоит такой закуп за цельный. Ребята, если знаете, напишите в комментариях, сколько вот цена такого кругляка. И он еще начинает у них чернеть, вот прям видно. Поэтому его, я читал, что прежде чем такой брус заказывать, его нужно обрабатывать тоже антисептиком предварительно. В общем, ладно, не суть.
Все, приехали на дачу. Сейчас я вам покажу, что мы сделали в доме, как сделали разводку, покрасили полы. Сегодня мы приехали доделать еще коридорчик, покрыть антисептиком полы, ванну, все дошпаклевали. Тоже надо будет зашкурить, покрыть антисептиком и также полы. И из водонагревателя хочу слить воду. Вот, это попозже зайдем в дом. Что у нас с баней? С баней у нас вот что. Привезли нам лес, наконец-то, вчера. Пилили нам его, наверное, 2 месяца. Все это долго, но, тем не менее, его привезли, наконец-то. Вот, я уже хотел отказываться по поводу строительства бани тем, кто нам строил дом, потому что все, задерживается. Потом, по итогу, ценник был опять же один, он где-то просчитался, по итогу говорит, еще на 8 тысяч у тебя прибавилось, но это он ставит перед фактом, когда уже нужно привозить лес. Вот я говорю, нет, все, давай отказываемся от бани, я не буду ничего это покупать, буду покупать это все лучше у других, переплачу там на 100 тысяч, вот, потому что сейчас стоит куб 20-22 тысячи, мы это взяли за 12, экономия 80 тысяч, грубо говоря, там 80-90. Вот, потом по итогу с ним договорились, и все, вот, молодец, он все нам привез, выгрузил вчера этот лес и поехал к моему другу в Обь, туда, то есть 2 телегами, ему тоже баню будут строить. Сначала он строит ему, завтра начинает, потом через 10 дней начинает строить баню нам. Вот, и на этом месте теперь будет не бетон, а каркас баньки. Вот такой вот лес. Где-то местами он так чернеет, конечно, сыро. И поэтому, ребят, лучше строить вообще строительство бани, да и вообще домов строить в зиму, потому что если брус сырой, он вымерзает и лучше намного сохнет. Вот как раз баня у нас будет стройка в зиму. Не смог он туда заехать с прицепом, так бы там выгрузил на дороге, но я переживаю, что какие-то доски у меня могут уйти куда-нибудь. Вот, поэтому сейчас в кучку. Тут мы уже стани подобрали, здесь валялось. Сейчас вот здесь вот закидаем и пойдем в дом. Все, перекидали, в общем, брус, точнее доски. Брус на низу у нас. Доски, это что у нас получается? Крыша, пол. Здесь еще привезли доски на крышу сюда. У нас же получается половину дома потолок, там спальное место, а половина дома вот эта, она вся закрытая, зашитая. Там у нас будет уходить труба, в общем, чердак. Вот, выпиливать думаем где, либо здесь вход, либо за домом, посмотрим, потому что сейчас будем заказывать печку, она будет идти там 2 недели, и поэтому нужно уже определяться. Вот, все, зашли в дом, так, что-то как-то разуться надо, в тапочки одеть. В общем, все, покрыли вот это вот все место антисептиком. Все стены прозрачным антисептиком купил, который синиш, вот этот вот другой. И здесь тоже у нас все покрыто, все чистенько. Так, надо тапки одеть, в общем, неудобно. Тапочки теплые, чистые. И также покрыли полы. Высохли, достаточно так, смотрится неплохо. В плане того, что смотрится неплохо, это нам как бы все равно, потому что мы будем закрывать еще полы вот этой вот изоляцией теплой и сверху просто линолеум.
Вот. Печь мы уже заказали. Она будет у нас стоять вот здесь. И выход пойдет сюда. Нужно будет выпиливать нам это все на крышу. Вот. Здесь уже все чистенько, все готово. В кухне тоже у нас уже все готово. Покрыли антисептиком. Прошлифовал брус. Вот. И полы покрыли 2 дня назад. Уже как бы выветрилось. Здесь, кстати, включаем обогреватель. Вот вчера были, включали обогреватель. Было в комнате 8 градусов где-то. 7 окна были открыты. Мы окна открытыми оставляем, чтобы все это выветривалось. Сейчас уже 14 градусов. Вот он прогрел. Вот такие вот дела. Так, что у нас по туалету и коридору. Здесь сейчас я буду шлифовать, покрывать и полы будем покрывать. Двери еще не утеплял, потому что, не знаю, наверное, мы ее все-таки поменяем, эту дверь. Сюда межкомнатную тоже надо сейчас уже будет поставить. Весь инструмент вон туда убрал, наверх. Так, по поводу туалета. Сейчас я лампочку включу. Блин, она мотает. Только сегодня лампочку взял на работе, провод и тройничок. Буду сам городить. Здесь маленькую лампочку поставлю. Вот, по поводу туалета, что у нас? Тоже все готово, тумбочку эту все поставили. Горячую воду мы уже всю спаяли. Так, получается, горячая вода у нас в бойлер поступает холодная. Выходит горячая уже. Тут кран. И пошла на смеситель в душ. Перекрытие здесь. И пошла на раковину. Горячая вода уже работает. Все. И также вывели вот сюда, на кухню. Паяется все так же элементарно просто. Все легко, все доступно. Унитаз работает. Поддон пока не ставили. Вот здесь законопатили. Сейчас надо вот с него слить воду. И это законопатить под ним, потом обратно повешать. Отшлифовать, утеплить, говорю, с антисептиком покрыть. И потом повешаем все. И унитаз отодвинуть. Вот, ладно, все, будем приступать работать. Пулька моя, да, Айти, пулька моя, Айти, прыгай, пулька моя. Да, молодец. Пулька. Буся пулька. А кто коробку разрисовывал? Какую? Вот это. Игорь ее вчера на голову одел на работе. Ты ходил. В бухгалтеру зашел к Артему, ко всем. А кто нарисовал? Типа 1000 рублей заработал на книжку хотел. А кто нарисовал? Он? Да. Он не мог нарисовать, как у нас. Это он рисовал. Living in a crazy world, following the path that always twists and turns. Gave up on your sanity to hide behind the devil. Cause you think you'll live forever. Say you're never getting old. Out there thinking that you're in the world alone. No one ever told you that you have to live for something. Or in the end you will be nothing. It's too cold, standing in the middle of the downpour. Looking in the mirror cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one-way. Прошлифовал вот здесь, в коридоре, вымел. Сейчас Таня будет здесь покрывать антисептиком. И полы сегодня постараемся доделать.
пыли прям очень много. Уже, наверное, минут 30 сливает воду с водонагревателя. Надо шланчик было какой-то придумать, чтобы напрямую в унитаз. Чуть-чуть еще в нем. Все, это, наверное, уже я не успею. Ну, я его снять сейчас сниму, проконопачу за ним, за унитазом, а потом уже будем заниматься туалетом полностью, антисептик, шлифовать. А то мы не успеем за Игорем, нам в садик в 5 часов, в 6 его забирать. С учетом пробок надо выехать сейчас в 4:30 отсюда, вот. И надо будет успеть как-то это все. Здесь так прохладненько, ну, потому что не доходит вот это вот все тепло, которое в комнате. А в комнате достаточно так комфортно, тепло. Ну, также держится 11-12, потому что отсюда все фонит, выходит. В Усте теплее здесь, да? Намного лучше, чем там, в комнате, там-то прохладненько. Ой, ладно, попьем чай, да, будем дальше делать. Сейчас посолю. Ага. Чай. Салфеточку тебе. Замораешься. Спрела. Отсырела. Полотенце тоже вроде сырые. Курица очень вкусная.
Тань, дай бензопилу. В комнате. В общем, закончили мы покрывать полы, слили с водонагревателя в воду. Это было очень долго. В следующий раз надо будет краник в унитаз провести. Все, я его в следующей серии там сниму, проконопачу, зашлифую, покрашу. Вот, все доведем до ума. Тут тоже все докрасили, тут уже все покрыли, стены. Ну, в принципе, и все. Заколотил доски с той стороны, сюда еще больше потом утеплителя вобью. Там еще щели у нас небольшие есть наверху, там тоже подколотим джутом с этих сторон тоже. А так вроде как, ну, все нормально. Вот здесь вот тепло прямо вообще отлично держится, градусов 15 вот от обогревателя. Открываю окошки, одно здесь, другое там, это я не буду открывать. Очень сильный ливень у нас пошел, уже прошел. Все, в общем, едем домой, время 4, чтобы успеть за Игорем. Всем пока, до следующего выпуска.